Порой бывает накрывает так, что сил уж нет. Порой бывает исчезает с неба солнце свет. И даже сгоряча мы рубим мир с плеча, не замечая, как берет над нами вверх печаль. В отчаянии часто подступает горлуком. Бывает хочется, но не с кем поболтать о том, что так терзает душу. Мудрый совет послушай, а в ответ лишь только взгляды равнодушные. Но есть лекарство одно от всех этих бед. Я открою секрет, просто будьте как дети. Вот вам один на все совет. Будьте как дети, цените жизни мгновенья и верьте, что ничего нет важнее, чем эти улыбки детские, что ярче солнца свет.